Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 22 листопада і подивимося таке питання з вами. Чи наступить мир до кінця 2025 року в Україні? Так, до кінця 2025 року. Чи наступить мир в Україні? Покажите нам, пожалуйста. Так, карта конфликта. Помощь дружеская. Карта силы перемоги. Тут что-то болезненно. Азарт так и е. Положительный результат. Положительное развитие, прогресс и облегчение страданий. Я могу сказать, что так. Карта силы перемоги. Помощь, дружеская, искренняя помощь, положительный результат положительное развитие, прогресс, хороший урожай собираем. и облегчение страданий. Азарт, ну что болезненно, что болезненно. Так, хорошее предзнаменование и новые перспективы Древо рода, точка опоры. Все карты эти говорят, что так. Сейчас еще на три карты кину. Да, чини. Уточним. Дай Боже, аминь. Чи правильно я зрозуміла чи наступить мир прекратят обстріли в Україні до кінця 2025 року да чи ні ой щось критично ну критично прям дуже тяжело Подлості багато Хороше признаменование и хорошие перемены, и надежно, и обрыв, трансформации. Ну, подивимося. Карты показывают, что так. Все, обрыв. Решение короля и выздоровление, хорошие перемены. Эти карты говорят, что так. Ну и хорошо, добрые. Все добрые. Все этого чекаем, надеемся, верим и молимся. Все, мои хорошие. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здоровы. До побачення.